Вначале мне надо связать подошву. Для вязания тела тапок беру два цвета полушерстяной пряжи турецкого производителя. Крючок тройка. На канале у меня есть несколько видео по вязанию подошвы. Ссылки будут в описании к этому видео. Итак, подошву я связала. От центра пятки приступаю вязать тело тапочек. Первый ряд вяжу с внутренней стороны подошвы 3 воздушные петли. В следующую петлю вяжу рельефный выпуклый столбик с накидом. На крючок делаю накид, потом ввожу крючок впереди под туловищем нижнего столбика без накида, обхватываю нижний столбик без накида, вытягиваю петлю, провязываю столбик с накидом. На канале также есть отдельное видео, как вязать рельефные, выпуклые и вогнутые столбики с накидом. Второй столбик вяжу как первый. Дальше вяжу столбики точно так же, как первый вязала. До центра мыска провязала 60 рельефных столбиков. На мыске вяжу один столбик, он будет центральный. От центрального столбика на мыске до начала вязания также вяжу 60 рельефных столбиков. Первоначальные 3 воздушные петли – это центр пятки. В конце ряда соединительная петля. Всего по периметру я провязала 122 столбика. 3 воздушные петли. Поворачиваю работу и буду вязать второй ряд и все последующие ряды со стороны подошвы. Начинаю с выпуклого рельефного столбика с накидом. Потом вяжу вогнутый рельефный столбик с накидом. Ввожу крючок сзади под туловище нижнего столбика без накида. Обхватываю нижний столбик, вытягиваю петлю, провязываю столбик с накидом. Во втором ряду чередую выпуклые и вогнутые рельефные столбики с накидом. Так вяжу до конца ряда по периметру тапок. Центральный столбик должен быть выпуклым. У вас может быть другое количество столбиков, в зависимости от того, сколько у вас подошвы. Но это не критично. Алгоритм вязания тапочек одинаковый, не зависит от количества столбиков. Главное, чтобы их было четное количество. В конце ряда соединительная петля. Третий ряд. Третий ряд вяжу так. Над вогнутыми столбиками с накидом вяжу вогнутые столбики с накидом. Над выгнутыми выгнутые столбики с накидом. Таким образом вяжу несколько рядов.
Схема вязания в следующем кадре. В конце ряда соединительная петля нитью кирпичного цвета. Связала бортик тапок. На бортик вяжу всего 3 ряда с первым подготовительным рядом после подошвы. Высота бортика 2 сантиметра. В следующем ряду, это 4-й ряд, от начала вязания буду начинать делать убавление по центру тапок. 3 воздушные петли. Далее вяжу рельефные выпуклые и вогнутые столбики с накидом, не довязывая до центрального маркера 1 выпуклый и 1 вогнутый столбик. Отмечаю маркером центр на мыске. Середина обязательно должна быть на выпуклом рельефном столбике с накидом. Вяжу выпуклый столбик с накидом, но провязываю только накид. Столбик не завершаю. Вогнутый рельефный столбик пропускаю. Дальше провязываю только накид центрального столбика. Опять вогнутый столбик пропускаю. Следующий рельефный выпуклый столбик с накидом также провязываю только накид. На крючке у меня 4 петли. Провязываю эти петли вместе до конца ряда. Выпуклые и вогнутые столбики с накидом. С 2 сторон по 60 рельефных столбиков. Первоначальная цепочка из 3 воздушных петель – это центр пятки. В конце ряда соединительная петля, цепочку из 3 воздушных петель. Второй ряд убавления. 3 воздушные петли. Дальше вяжу выпуклые и вогнутые рельефные столбики с накидом. Когда довязала до середины, провязываю тоже только накиды, как в предыдущем ряду. 1 выпуклый рельефный столбик с накидом, 1 вогнутый столбик пропускаю. Потом с предыдущего ряда, где провязано 3 выпуклых столбика с накидом, вяжу над ними 1 выпуклый незавершенный столбик с накидом. Потом 1 вогнутый пропускаю. И опять 1 выпуклый рельефный столбик с накидом. На крючке 4 петли. Провязываю их вместе. Таким образом буду убавлять петли во всех последующих рядах. В конце ряда соединительная петля. Третий ряд и все последующие ряды буду вязать как второй ряд. Убавлять столбики на мыске надо в каждом ряду.
Чертеж тапка я взяла с интернета. Изменить его можно под свой размер и свой вкус. Я вяжу тапок на большой размер, чтобы можно было под них надеть теплые толстые носки. Убавление делаю до середины подошвы тапочек. Можно немного меньше, но желательно делать примерку. Делаю соединительную петлю коричневой нитью. Буду вязать теперь коричневой нитью. Вяжу еще один ряд с убавлением. Всего 13 рядов с убавлением. Убавляла почти до середины подошвы. Итого 70 рельефных столбиков. Манжеты тапок. По краю верхней части набираю на круговые спицы 3,5 петли для вязания манжеты. Поднимаю из 4 столбиков 4 петли. Пятый столбик пропускаю. И так все время. 4 петли подняла, пятый пропустила. В ряду пропустила я 14 петель. Итого у меня на круговых спицах 56 петель. Вяжу резинку 1 на 1 по кругу на 5 спицах, тоже 3,5. Можно продолжать вязать и на круговых спицах по кругу, но мне удобнее в этом случае вязать на 5. Пятьдесят 6 петель делю на 4 спицы, получается на каждой по 14 петель. Вяжу 14 петель. 1 петля лицевая, 1 петля изнаночная. На следующую вторую спицу также вяжу 14 петель. 1 лицевая, 1 изнаночная петля. Повторяю так вязать еще на 3-ю и 4-ю спицы. Во втором ряду над лицевой петлей вяжу лицевую петлю. Над изнаночной петлей вяжу изнаночную петлю.
Надо провязать 24 ряда узора резинки 1 на 1. В 25 ряду буду закрывать петли эластичным методом. Первую лицевую петлю снимаю, вторую изнаночную петлю провязываю изнаночной петлей. Протягиваю снятую петлю через провязанную. Накид на себя. Провязываю лицевую петлю с левой спицы. Потом через накид протягиваю провязанную лицевую петлю. А потом протягиваю петлю, которая была на спице. Делаю накид от себя. Провязываю изнаночную петлю. Протягиваю через эту петлю вначале накид от себя, а потом первоначальную петлю, которая была. Повторяю. Таким образом буду закрывать лицевые и изнаночные петли. Как закрывать эластичным методом, у меня есть отдельное видео на канале. Ссылка на это видео будет в описании. В конце закрытия затягиваю петлю крючком. Обвязка подошвы. Первый ряд. Беру крючок 1,75. Прикрепляю нить по центру пятки. Обвязку буду делать прочными синтетическими нитками, которые не порвутся. 2 воздушные петли. Дальше буду вязать столбики без накида со стороны тапок. Захватываю петлю тапка и белую кромку подошвы. Вяжу столбик без накида. Так обвязываю по периметру весь ряд. Второй ряд обвязки низа. Беру крючок тройку, 2 воздушные петли. Со стороны подошвы обвязываю тапок столбиками без накида. В конце ряда соединительная петля. Третий последний ряд обвязки. 2 воздушные петли. Этот ряд вяжу со стороны тапок. Дальше рачий шаг. Рачий шаг – это столбики без накида в обратном направлении, слева направо. Заканчиваю ряд соединительной петлей. Обработка низа тапочек закончена. Тапочки я связала. Вязать их совсем не трудно. Вяжите вместе со мной, и у вас обязательно получится. Подписывайтесь, пожалуйста, на канал. До новых встреч!